и днем, и меня тишиной сводит с ума. И опять не уснуть в доме пустом. Я без тебя. Добрый вечер, дорогие друзья. Добрый вечер, Олимпийский. Добрый вечер, Григорий Викторович. Где вы? Если вы здесь, если вы слышите меня, то самое главное, что вас слышит ваша прекрасная семья. Здоровья вам невероятного, богатырского и здоровья самого главному, самому прекрасному Григорию Викторовичу. Пусть он всегда, всегда будет в голосе. Ура!